Всем привет, друзья! Вы на канале Супер Макс. Сегодня я буду мыть свою кошку. Да, погнали! Да, я еще забыл добавить одну вещь. Мне понадобятся вот эти вещи. Так, я их сразу же одену. Сейчас я оденусь. Почти одел перчатку одну. Она плохо одевается. Пойдет? Да. Да, это очень галимо. Ладно, давайте начинать. Это вырежу, если. Вот кошка. Так, пробуем его окунуть. Давай. Потихоньку, давай, тихо. Тихо, да ты тварь. Опустись. Сейчас я ее буду мыть. Медленно. Она в шоке. Да стой! Я тебе верю, я видео сниму и отпущу тебя. Помогите! Это она не просит о помощи, а я. Так, дура, она мне сейчас все порвет. Да подожди, ты хочешь быть чистой? Или нет? Тихо, держи. Друзья, все под контролем. Сейчас я... Фу, бля. Все нормально. Я держусь, я в покое. Ты тоже будь. Тихо. Главное, не по вене. Вот, друзья, вот такая жизнь кошки. Она всего боится, прям всего. И я ее купаю. Шампунь вкусная была. Надеюсь, меня слышно. Ну да, слышно, потому что я сейчас кричу. Так. Да подожди. Я постараюсь сделать это не очень так и долго. Так, ладно. Так. Я ее почти искупал, да. Она была очень непослушная. Да отцепись ты уже, дура. Она с вами пока не поцарапала. Так, все, держимся. Ай-яй-яй. Все. Друзья, мне все. Если я отпущу, она убежит. Она меня поцарапала. Тихо. Бросай. Ой, ты мразь. Тихо. Только не. Сейчас мы ее быренько... Короче, друзья, это видео вышло, понимаете, по ситуации, мне хана. Короче, это видео все равно выйдет. Просто она меня нахрен, простите за выражение, YouTube не блокай, убьет. А я сейчас вытеру. Легко. Короче, друзья,
Спасибо, что подписались на меня. Всем пока! Друзья, простите, что-то пошло не так. И моя кошка дикая. Она меня вся обшкорябала почти. Вот, я быстренько пошел, перекись обработал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если вам было смешно и интересно. Тоже лайки. Всем пока. Ой. Вот это гадство. Мне помешало видео снять.